Всем привет, с вами Звездочка. И сегодня я буду играть с папой на телефоне в Том за золотом. Правда? Да. Ты что хочешь? Ты издеваться собралась? Что? А чепец для плавания у тебя есть? Из 20-х годов купальничек, да, зайка? Не делай этого, не снимай ничего. Я бы вытянул. Надо побольше ходить по лестнице. Не покупайся на это. Для нее час на тренажере, как она Текст. Загрузка очень долгая. Загрузочка. О, загружается. Мир Анджел как раз. Нет, мы ведь сегодня... Я брал детей, гулял с ними. Считается, что сегодня день за мной, а ночь, получается, за ней. Заходим. Хотите, мы возьмем детей, чтобы вы могли немного побыть вдвоем? В прошлый раз я пробовала снимать, у меня лагало. А сейчас у меня не лагает. Наверное, будет на видео лагать. Ай. Фух. О, возможно, локация, но я там... У меня проблемы иногда бывают. Ай. Нажимаем. Ай! Это зачем мне спать? А чё? Опять лагает, ребят. Поменяем игру. Если вы уже обращались за кредитом в банк, то знаете, сколько сил нужно потратить, чтобы получить деньги. Давайте Роблокс. Загрузочка. Новый Якобс экспертен ростом. 2 степени обжарки для совершенного. О. В самом конце мы смотрим видео, которое я сейчас высветил. Мне нравится сразу видео смотреть. Так, ютубчик. Я помню мое видео про мою... Как она? Я помню, что? Писки. Ладно, беги. Подождите. Выпрыгаем. Ланж просто в ярости, в ужасной ярости. Ой, нету, я кого-то вижу. Сейчас.
Самый голодный кот на этой карте. Иди сюда, ты не убежишь от меня. Мяу, привет, Катя. Меня зовут Лео. И сегодня мы вместе с Ланой снова, наконец-то, спустя очень длинный промежуток времени играем в Ешь или Умри. Привет, Лана. Привет, Лео, да, мы уже порядком проголодались. Да. Нет, Лео. Несколько часов, наверное, а в игре аж целый месяц. О, нет. Да. Да, надо почаще есть, Лео, а то это плохо для здоровья. Да, Лана, посмотри, как раз закончился предыдущий раунд. То есть тот парень, по-моему, всех поймал, и мы не выиграли. Но ничего, мы в нем и не участвовали, так что поздравляем тебя, парень. И сейчас будет выбор новых участников. Итак, кто же будет следующий? Лана, у меня 6%, то есть 6% вероятность, что я выиграю и стану ловцом. Почти. Почти. Да. Мы отправляемся на мою любимую карту. Это Хэллоуинский город, в котором всегда Хэллоуин. Что, начинаем, Лана? Да. Давай, начинаем есть. Лео, поэтому ты должен выиграть. Раз твоя любимая карта, то ты просто обязан выиграть сейчас. Я пытаюсь, Ладно, я пытаюсь есть. Вы там как-то столпились все сзади, так, какой-то очень высокий забор. Его что-то переделали, пока меня здесь не было. За месяц очень много всего может. Что-то он повыше стал. Да, ладно, беги за мной, беги, я тебя выведу, как будто бы ты мистер президент, но только ты такой президент, как немножко растолстел. Ну да, мистер президент должен хорошо есть. Я Мне тоже кажется, играла он в эту игру. поваров, Так которые мне ему рассказывают. Да, они понравилось. следят за тем, чтобы он никогда не голодал. Вот И тоже потом нравится. мы такие, мистер президент, хотите сэндвич? Он такой говорит, нет, я только что ел сэндвич, дайте мне что-нибудь посытнее. И говорит, нет, у нас ничего сытнее. А он такой говорит, ну тогда вы уволили. О нет, это ужасно, между прочим, похож на какой-то фильм ужасов. А еще наш подписчик, который бежит за тобой, тоже Моя похож на фильм любимая ужасов. карта Лео, это осторожно. Да, хорошо. сахарная Отлично, страна привет, или привет, как она? Селена. Я немножко... Сахарная сладкая страна. Всем привет. Рассказываю лайфхак. Скачал приложение Едодил. Теперь возвращаю деньги с покупок в кредите. Все очень просто. Покупаете продукт, сохраняете чек, сканируете его. Детка, ты можешь с нами поделиться? Вот смотрите, мне вернули 300 рублей. Могу вывести. Пугал меня. Ладно, по-моему, прибежали прямо в лапы к этому ловцу. О, нет, он за спиной. За спиной я вижу обломки дома. Быстрее сматываемся. Ой, Еще нет. почти 2 минуты есть на то, чтобы поймать нас всех. Так, хватаем вот эти штуки. Где он? Вы все за мной бежите. Ну да, ты же сказал, мистер президент, я вас выведу, и каждый, кто считает себя мистером президентом, бежит с тобой. Ага, то есть, а если тут все будут мистерами президентами, то тоже надо за мной бежать? Ну да. А, ну хорошо. Ты такой, знаешь, как выводитель мистеров президентов. Ага, да, хорошо. Так, давайте забираемся наверх, мистер толстый президент. Так, секунду. Лестница сломалась. Ладно. Отлично. Лео, что-то я уже не такой толстый мистер президент, мне нужно срочно перекусить. Мистер президент, хотите съесть, не знаю, что-нибудь, лапшу, допустим? Не знаю. А у вас есть? Я не видел здесь нигде лапши, по-моему, в основном здесь только всякие конфетки. Ну, здесь вообще только конфетки, у меня уже не очень хорошо от сладкого. Мне кажется, это потому что Хэллоуин. Все обиделись, если был вдруг на Хэллоуин, кто-нибудь принес лапшу, а они такие говорят, там, сладости или гадости. И такие говорят, конечно же, сладости, кладут им в тарелку кучу лапши просто. Причем самые тяжелые, самые острые, они такие сидят и плачут. Да. Ну, это, знаешь, это сладость или гадость. Они такие, вот, гадость, не дают дешевую острую лапшу. Это сладостная гадость. Но если туда еще сахар добавить, тогда да. О, да, это такая, знаете, такая сладкая, острая лапша, которая не может выдержать никто. Так, секунду. 7 еще осталось живы. Как-то наш ловец не очень хорошо справляется с работой, и вот он там пытается бежать в стену, я слежу за ним. Эй, мистер ловец, мы здесь, мы... Прикольно. Мистер Ловец, здравствуйте. Мистер ловец. Ну, может, он вообще не хочет ловить нас, может, у него какие-нибудь другие идеи, может быть, он ищет что-то в этих домах. Он такой, знаешь, да, он снимал здесь квартиру. Кто смотрит, тоже котлета. Лайкусик. Ладно, бежит сюда, быстрее. Ребята, на хвосте. Мы выиграли? Да. Шикарно, отлично, шикарно. Я вспомнил, как играть. Я вспомнил, посмотрите, уже 10%, что мы стоим. Ладно, сколько выживших ты? Да, много выживших. Кто будет следующим участником? Кто? Ага, так вот эта девочка, Лана. Да. Да, девочка. Мы отправляемся в конфетное королевство. Кстати, очень популярная О, да. карта, по-моему, чаще Мой всего любимый попадается даже локация. моя любимая с Хэллоуин. Ну да. Так, и мне нравится эта карта. Здесь очень много
здесь очень много мест, где можно спрятаться, и много всяких схем для маневра. То есть можно забраться и на дом, и на трубу, и спрятаться в замке. Очень многие почему-то предпочитают быть в замке, но нет, я почему-то всегда меня тянет к этой кисельной шоколадной реке. А я обожаю замки. Я даже сейчас туда пошла. А, да? Не-не-не. Ага, вон ловец, я вижу, и она бежит сюда. Нет, зря я побежал к кисельной реке. Кисельная река меня обычно никогда не спасает. Так, секундочку, встань вот здесь за трубой, я вижу, куда она побежала. Ребят, я надеюсь, что все, кто смотрит мои видео постоянно, уже знают, как играть в эту игру, потому что, по-моему, из моих видео можно составить идеальный гайд для того, как выигрывать в ней. Да, а вот я, например, буду сидеть в замке до тех пор, пока его не будут разрушать. Ага, нет, у меня пока Всякие что тут более сложная прикольные схема, потому что штучки. я пытаюсь водить ловца за нос, то есть он бежит за нами, мы сейчас убегаем вместе с покатом Интересно, где по старому Марта городу, там наверное, так сидит? называется, это старый Наверное, город. в Все шапке переехали того в основном в что. замок, но в этом городе еще теплится жизнь, еще теплится шоколад. О, шоколад, это здорово. Да, ладно, подожди, а тут были когда-то печеньки, такие печеньки маленькие появились, такие, знаешь, типа кексики? Да? Да, и сэндвич. Маленькая еда. Сэндвич? Это здорово. Подожди, тут был вообще сэндвич, по-моему, тут столько сладостей были. А, нет, тут вообще был Нет, этот... здесь естественно откусанные куриные ножки. Ага, тако тут был, и пицца, ага, может быть, какие-то сладкие, знаешь, какие-то мармеладные. Может быть, а по-моему, наш замок решили разрушить. Я уже чувствую эти вибрации разрушения замка. А, тогда я бегу из замка, потому что я туда неожиданно вернулся. Давайте обратно к моей молочной реке, точнее, шоколадной реке. Шоколадная река. Я всегда Ой, хотел... Лео, я только что подставила девочку. А, ну, извини, девочка, мы пришлем тебе адвоката или что-нибудь типа такого. Я пытался всегда залезть под этот шоколадный мост, но ничего не получалось. Точнее, мост, но вообще не шоколадный. Ну, он сделан скорее из такой, знаете, крупный со шпильками. Но нельзя туда нельзя подлезть, потому что, не знаю почему. Может быть, его еще недостаточно разъел шоколад, но у нас остается еще больше минуты, точнее, меньше минуты для того, чтобы убежать от нашего ловца, и я... Ладно, все трясется, я не слышу его, не вижу. А, вон он, ой, нет. Вон она там, да. Аккуратненько убегаем. Как ты в замок заехал? Прикольная игра. Не знаю, вот я вернулась. Сейчас я посмотрю. О, вот. Мы его теперь обычно пьем. Мы 4 часа по пробкам ехали. Говорят, вам все давно пьют фруктовый сад, поехали. Попробуйте сами. Всем привет, с вами снова кошечка Баттерс, а рядом со мной сидит кот Басик, которого я терпеть не могу, но его посадили почему-то рядом со мной. Зачем вы это сделали? Баттерс, не обижайся, он же нормальный, хороший Кто тоже котик. смотрит? Лайк, кто не смотрит, Баттерс, не подпишитесь. бойся, это же Ты всего лишь смотришь меня? пылесос. Я его даже не включила. Еще побольше мне песочка положили. Ой, кому-то, кажется, нужно сменить побелку. Ага, все, сделала, пошла. Каждая кошечка такая. Ой, а у меня кошечка как-то сломалась. Я сломалась? Ты чего, с ума сошла? Вот я двигаюсь, смотри. Чего шевелится? Ой, я так люблю маршмеллоу. Блин, О, я... Это самое прикольное. Наверное, будет. Тихо. Маршмеллинку слопать. Ага, так носиком надо. Зубками достать аккуратненько. Или лапкой. Нет, лапкой неудобнее будет. Так, нет, все-таки зубами достану. Ага. Ой, кайфачи, пока нет. Я поиграюсь. Ой, как клево. Баттерс, ты чего делаешь? Ты почему воруешь маршмеллоу? Я ворую. Нет, она сама выпала. Баттерс, у тебя же уже есть маршмеллоу. Она уже старая стала. Я хочу свежую. Каждая котейка такая. Так, нужно бы взвеситься. Баттерс, ты снова стоишь мне на весы? Ай, как прикольно. Баттерс, ты мне мешаешь. Дай-ка я взвешусь, потом тебя взвешу. Ладно, я тебя взвешу. Давай, вставай. Нет, я хотела с тобой. Ну давай я тебя снова взвешу. Не-не-не, все, уже не надо. Каждая кошечка такая. Баттерс, мы коробки принесли для тебя. Ты только мешаешь. Я мешаю? Да нет же, тут так просторно. Как тут удобно лежать? Не то, что на полу. Вот коробки, я понимаю, это просто клево. Вторая коробка. Вторая комнатка. Баттерс, вылазь, мне эти коробки нужны. Ничего тебе не нужно. Это мое. Коробки мое.
Пакеты моё. Тазик мой. Всё моё. Я тебе несу пакет. Прикольно, да? Ну-ка, сейчас посмотрю. Вот, смотри. Пакет я тебе принесла, можешь залезть в него. А коробки я у тебя заберу. Ну ладно. Что-то какой-то интересный пакет. О, а вот это немного поинтереснее. Нет, я подумаю пока, как что с ним можно сделать. Так, открыла в этом пакете, я залезла аж почти наполовину. Жаль, помощь не лазю. Ай, как я уже распознала свои ножки, свои любимые пони. Баттерс, Она такая смешная, да. Кто тоже так считает? Пишите в комментариях. Ой, и снова этот сухой коров. Надоел. Однообразие сплошное. Ой, ты открыла холодильник. Чем больше лайков, тем больше видео. Желешек. Ну, дай. Баттерс, подожди немного, сейчас я тебе дам. Дай, скорей, хватит меня уже мучить, издеваешься надо мной. Ладно, держи свой любимый пакет. Запомните, чем больше лайков, тем больше видео выходит на канал. Баттерс, давай залази в свой домик. Не хочу я в твой домик, не хочу, не люблю. Не знаю, зачем вы его купили. Все. О, подоконник. Стульчик, как хорошо, что он тут стоял. О, как кайфово лежать на подоконнике. Самое лучшее место и самое мое любимое. У меня тут есть замечательная панорамная стена. А Вика его окном называет странно. Каждая кошечка такая. О, сколько всего лишь на подоконнике. Класс, упало сразу две. Интересно, как Вика отреагирует? По-любому меня будет ругать. Ну ладно, мне нравится. Давай, колечко, подай. Что-то оно не падает. Фу, класс, упала. Кошачий боулинг. Скоро будет страйк. И эта куколка последняя. Фу, класс, все, кошачий страйк. Почему же нет еще игрушек? Я бы еще поскидывала. С удовольствием. Вика, пресечение. Каждая котейка такая. Баттерс, я принесла тебе Басика, поиграй с Басиком. Опять ненавистный кот. Ненавижу его. Ненавижу. Все внимание достается только ему. Эх, не люблю этого кота. Ну что же она? Лежит и убегает. Не боится меня. Баттерс, он не должен бояться, он же не живой. Ну вас. Каждая киса. Надо постирать вещи. Какие еще постирушки? Я лучше лягу в этот тазик. Никому его не отдам. Мое тоже любимое место. Оно так клево поддерживает мою спинку. Мне даже не надо удобно ложиться. Я легла, и мне сразу удобно. Сики лежать, как будто бы его сделали только под меня. Баттерс, ну отдай тазик. Дай мне тазик. Я тебя за это Мой поглажу, любимый пишу. канал, Не кстати. надо меня чесать. Мне тут кайфовее, чем ты меня гладишь. Нет, не уйду. Ну ладно, так уж и быть. Давайте вот это посмотрим. И Нубасу. Кстати, тоже прикольный канал. Всем привет! Меня зовут Кашечка Баттерс, и вы на моем канале. Сегодня у нас видео «Подписчики управляют моим днем». В Инстаграм я буду выкладывать опросы, и вы будете голосовать. Это действия, которые вы выберете, я буду выполнять. А помогать выкладывать сторис и делать опросы мне будет Викулька. Сегодня мы с Баттерс будем снимать видео, подписчики управляют ее днем. Я буду выкладывать ей сторис в Инстаграм, и вы будете голосовать, а Баттерс будет выполнять все ваши пожелания. Викуль, давай выкладывать уже первые сторис. Баттерс, а что мы будем делать первым? А давай спросим у подписчиков, где ты меня погладишь? По животику или по спине? Вот, Баттерс, ты хитрюшка. Я тебя могу вообще полностью пожмакать, если ты хочешь. А вот честно, давай спрашивать у подписчиков. Баттерс хочет у вас спросить, где ее лучше погладить, животик ей или лучше спинку? Голосуйте. А пока мы ждем, мы тут с Баттерс через стульчик поиграем. Она любит через эти дырочки играть. Ты что так быстро убираешь пальчик? Я не успеваю поймать. Кстати, я тут, Баттерс. Я тут. Почти поймала. Лови меня. Баттерс, смотри, 69% проголосовали, чтобы я тебе погладила животик. Кстати, как ей нравится. Он у нее такой мягенький, если вы присмотритесь. Смотрите, какая тут длиннющая шерстка. Такой классный. Да, я вот такая мягенькая. Очень нравится. Особенно, когда гладю животик. Вик, давай уже делать второй опрос. Баттерс, слушай, у меня к тебе есть приложение. Сделать тебе фотографию в Инстаграм или на
Инстакс с Микки Маусом. Давай, сфоткаем тебя вместе с Инстаксом, и пусть подписчики решают. О, это отличная идея, давай. Я тебя фотографирую. Раз, два, три. Теперь мы с тобой создаем опрос в инстаграмчике. Все, Баттерс, я выложила опрос, а теперь мы ждем результатов, что решат подписчики, а потом уже будем фоткаться. Я вот подумала, у меня ведь вообще ни одной фотографии не Прикольно, да. хотя вроде бы одна была. Чем? Баттерс, пока мы Потому что я вот опрос, потому не вижу, видите, идет или нет. Ну, в общем, пока Привыкла она спит, просто. мы сейчас посмотрим результаты Просто на опроса. встрече где лежать. Проголосовали 58% людей за то, чтобы я сделала фотографию в Инстаграм. Я думала, что вы проголосуете больше за Инстакс, но сейчас мы будем ее фотографировать, как она спит, и выложим ей в Инстаграм. Я буду делать фотографию под квадрат, вот так вот с Инстаксом. Сейчас убавлю звук, чтобы ей не мешать. Так, все, у нас фоточки готовы. Будем выкладывать, давайте в Инстаграм немного обработаем и выложим. Ой, я, кажется, заснула. А за что подписчики проголосовали? Они проголосовали за то, чтобы я выложила тебе фотографию в Инстаграм. И я сфотографировала тебя спящей. Уже? Так быстро? А куда фотографировала и на что? Это я как долго спала? Или это ты такая быстрая? Ой, немножечко вздремну и дальше будем видео снимать. Баттерс, мы выкладываем фоточку тебе в Инстаграм. Вот эту фотографию, которую я обработала. И сейчас мы ее выложим. Хорошо? Так, сейчас я подпись только напишу. Все, Баттерс, я написала подпись и теперь выкладываю. Давай, надеюсь, ты написала прямую подпись. Давай, все, она публикуется. Ой, что-то я теперь заснуть не могу. Вик, а что ты там делаешь? Я, Баттерс, пересекаю сейчас. А я хочу поиграться. Давай спросим у наших подписчиков, во что мне поиграть. Давай, Баттерс, спросим подписчиков, будем играть в кошки-мышки мы с тобой или в тайную комнату? Давай я вначале тебя сфотографирую, такой красавицу. Ой, спасибо за комплимент. Вот, сейчас сделаю опрос. Я уже устала ждать. Ну что, они уже проголосовали за что-нибудь, Вик? Пока еще нет, Баттерс, ждем. Они же не могут так быстро тебе. Пойду в Так. Пойду в свою комнату. Ответь. Уже проголосовали? Еще пока нет, Баттерс, прошло лишь всего лишь полминуты. Ой, Баттерс, идем играть. Подписчики выбрали игру «Кошки-мышки». Это игровые онлайн-тренажеры, называются Викиум. Они помогают тренировать и держать мозг в тонусе. да-да, это правда. Баттерс очень сильно любит наблюдать за тем, как я играю, особенно за игрой «Кошки-мышки». Кошечки и мышки. Так, ну что, Баттерс, давай играть? Давай. Игровой тренажер «Кошки-мышки» отлично развивает мышление и задействует оба полушария мозга. Ой, Баттерс, как тяжело, блин, двумя руками сразу все делать. Надо съесть мышку. Так. Очень интересно наблюдать, как ты играешь. Скоро ты будешь успешной и супер умной. Ты очень целеустремленная. Ребят, зависла. Очень здорово. Теперь мне стало еще интереснее. Это Марта пишет. И убегает собак. А давай поиграем еще во вторую игру «Тайная комната». Баттерс, так подписчики же выбрали игру «Кошки-мышки». Ну, Вик, пожалуйста, пожалуйста. Я очень хочу. Ну ладно, Баттерс, давай еще поиграем в «Тайную комнату». Ура! Давай уже играть. Вик, а что ты делаешь? Я выбираю уровень сложности в этом игровом тренажере. Кстати, он отлично развивает память. Так, Баттерс, я запомнила. Ага, я тоже все запомнила. Сейчас буду все расставлять. Тебе нужно поставить вон ту мороженку на нижнюю полку. Да, там точно мороженка была. Спасибо, Баттерс, что помогаешь. Мне очень нравится. Все, Баттерс, мы с тобой доиграли. Слушай, а давай оставим ссылки на онлайн-тренажеры Викиум в описании, чтобы наши любимые подписчики могли тоже позаниматься и поиграть. Давай тогда я оставлю ссылочки в описании на тренажеры под этим видео. Я нашла в этом пакетике вкусняшки. Давай пойдем покушаем. Баттерс, давай тогда спросим подписчиков, каким кормом тебя покормить. Вот с этой баночки или вот с этого пакетика? Точно, давай спросим. Баттерс, я сделала опрос и теперь выкладываем. Все выложила, теперь ждем. Ладно, я жду. Поскорее бы уже. Баттерс выиграл вот этот корм. Погнали кушать. Марта такая теплая. Спасибо. Это мой любимый корм. Не за что, Баттерс. А давай следующий опрос сделаем. Искупать тебя или положить спать?
повезло, нет. Продолжаем. Ой, зависло что-то. Вот, тут со мной здесь. Сейчас снова всё. Все, Баттерс, я все выложила. А я почти уже умылась после еды. Ну, хорошо, Баттерс, короче, подписчики думали, чтобы мы не спали. Спать ты сейчас точно не пойдешь, только осталось выбрать, каким шампунем тебя мыть, который не смывается, и который использовать нужно без воды, или который с водой и купать тебя в ванной. ну ладно, давай сейчас сделаем опрос для наших любимых подписчиков. Слава богу. Да, Баттерс, фыркала. Молодцы. Баттерс, большинство проголосовали вот за этот шампунь. Несмываемый, и водичкой мы тебя не будем мочить, так что тебе так будет гораздо лучше. Ой, как мне повезло. Мне не нужно мочиться водичкой. Ой, он так странно пахнет. Кстати, очень вкусно пахнет какими-то конфетами. Да, пахнет какими-то вкусняшками. Осталось тебя протереть вот так полотенчиком и все. И расчесать немножко. Я как маленький. Мы смотрели. И я... Кто знает такой канал? Ну, Ваша. Что там она снимает сейчас? Вот, книга. Вот, новое пребывание я хотела. А, нет, подождите, это Майнкрафт. Пустить. Видите? Ну, мам. Кстати, на паузу ставить нельзя. Вы так быстренько увидите. Ваша игры на выбывание. Долгое видео я сегодня его снимаю. Тоже так считаю. Ну, я считаю, что долго. Давайте... Вот, давайте вот это. Ой. Друзья мои, всем привет! Вы на канале... Всем привет, друзья! С вами, как всегда, Робзи. И всем привет, ребзики. Привет, друзья! С вами Кит, вы на канале Кит. Это, конечно же, Roblox. И мы возвращаемся в те самые прятки, которые нам, в принципе, зашли. Что-то не тонет сам по себе. Прикольно, конечно. В России будет, во-первых, тут добавилась, вроде, я так понял, другая карта. Это открытие, если не ошибаюсь. Ну, короче, смотри. Ну и, конечно же, ваши рекомендации по поводу ютуберов будут в этой серии. Ерунда какая-то, да? Ребят, скажите. Как это сюда? Это ерунда, посмотрите. Какие-то извини, но мне это не понравилось. Тут нет таких фотографий. Шикарно. Так, стоп. Я хотела переодеться. О, нет. Что делать? Что делать? Бля, не везет нам в аквапарк.
Привет, котята, я кошка Лана. Это вот Леон. Ты что там делаешь? Я выслеживаю, Лана. Кого? Вот эту рыбу? Мама поняла, что ты ее выслеживаешь. Нет, не ее. Вот там спереди попугай. Там попугай? Там попугай Подожди, спереди. я тоже повыслеживаю. Видишь, там сверху красный. Вот он. Здравствуйте, мистер попугай. Подожди, Лана, что ты здороваешься с ним? Его надо выслеживать. Он не должен знать, что ты здесь. Ты что? Да? Ладно, но он не видит меня, я за зеленой травинкой. Ой, то есть синей травинкой. Такие вообще бывают? Вон, тебе Странно видно, как. ты стоишь просто, смотришь на попугая. Здрасте, попугай. Нас выдала кошка Лана. Привет. Привет. Ну, я думаю, что он и так знал, что мы за ним следим, потому что он смотритель этого аквапарка. Да, ребят, мы в аквапарке, кто не понял. Да. В аквапарк, серьезно, подожди, Лана, ты говорила, что это... Ладно, хорошо, пойдем. Пойдем. Да. Ой, а я Ой, без Бусь. билета прошла только что сверху. Надеюсь, меня не поймают. Побежали. Да, нужно бежать, потому что мне кажется, что этот попугай контролер. О, нет, я хотела переодеться. О, нет! Не получилось. Что делать? Я думаю, что это душевая, ладно. Нет. Тут купальнички, вот их можно выбрать было, но теперь нельзя. А я что не пустят в аквапарк. И что делать? Лео, не смотри на меня. Никто не смотрите на меня. Никто не смотрите. Все, закрывайте глаза, я скажу, когда можете смотреть. Так, У что меня делать? получилось, мы Что со Стивом делать? переоделись, посмотри, какие у меня классные Ребят, шорты. закрывайте Можно я тоже в шорты глаза. тогда переоденусь? Ой, Ну, да. хоть что-то, скажите. Да, или эти выбрать. Да, вот я Я думаю, что слышу. эти получше. Нет, Леон, дай мне их. Слушай, а вот а ты не можешь переодеться в купальник? Ладно, Лё, а кто тебя побил? меня побил-то? Ну да, у тебя полиция, и у меня это что, шорты, которые вас избивают? Да, по-моему, они избивают, Ладно, когда ты встаешь на эти штуки, у тебя теряется жизнь. А еще знаешь что? Там нарисованы были мышцы, то есть я должен был надеть мышцы. А где мои мышцы? Это вы что, ребят, обманули меня? Написано, получите мышцы за 10 секунд. Я такое видела по телевизору, такое говорят. А я получила, вот посмотри. Ладно, я думаю, что тут это все из-за того, что я зашла в аквапарк, не заплатив за билет. Сейчас я тут вот спрячусь и попробую переодеться. Секундочку. Да, мистер Рыба, все, отлично. Я здесь. Вот я иду, нормально. Вот я плачу за билет. Прохожу. Нет, все равно без билета. Ладно, я зато не буду переодеваться. Лео, пойдем, я готова. Ладно, девочке нужна помощь, она, по-моему, не может выбраться вот из этого бассейна. Она там уже прыгает, не знаю, минут 20. О, нет. Да. О, нет, а как мы ей поможем-то? Нет, она может, наверное, выбраться, она Нет. просто и не хочет идти дальше. Не-не-не. Ладно, пытается, я вижу, я смотрю за ней уже вот все то время, что ты переодевалась. Долго из-за Она ребят. теперь меня тут забаррикадировала. Вот нет, вы куда? Да, мы покатились Эй, и ладно. дальше, Подожди, тут стой. только так можно. Вы куда? О, нет. Стойте. Вы куда, ребят, вы чего? Я не знаю, Лёва, вот тут вода циркулирует по Клычки у кругу, и меня никак нельзя маленькие. выбраться. Сейчас я на тебя доплыву и выйду. Да как ты доплывешь до меня? Я за спиной у тебя. Эй, вот привет. Да? Ты тоже с нами? Прикольный Привет. вид у кошки Ланы. Отлично. Я еще Лёва, многих пойдём на ютуберов эту горку, знаю. сейчас я расскажу еще историю А4 про даже аквапарк. знаю. Кто тоже Кто смотрит не знает, А4. это И кто вообще такой А4? древний Да, это, аквапарк ну, в это Роблоксе. все мы А знаем. вы Это пытаетесь догадаться, вот. в каком Потому что году мы эта игра на была это... создана. Вот прям напишите в комментариях, в каком году ее создали, а потом я вам И скажу, пишите в кто из вас комментариях, прав. что он делает. Так, Лео, а ты как думаешь? О, Лео, тут смотри, можно сесть, поплыли. Вот Я бы сюда. сказала что-то на... Единственное, что вы там снизу парни. Не-не-не, всё отлично. Классно! Подожди, ладно, это пляжный, как он называется, бодигард. Спасатель. Точно так. Да, он тут сидит, он специально для того, чтобы никто не утонул. У него очень классные кирпичики в руках и ногах. Ну ладно, пойдем Минут не дальше. всё. Пойдем на следующую горку. А вы, Катя, тоже подумали, в каком году был создан Я за этот ними аквапарк? ухожу. Надеюсь, что да, потому Но что... мы уже многое вот сейчас- сделали. Это все. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь. Нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Всем